Немножко перепутал, вместо паузы нажал на остановку. В общем, я открыл бутылку, доливаю сюда. Можно целую, можно половинку. Целую долью. Вот. Этого хватит. Первый ингредиент готов. Я его оставляю в сторону. Второй ингредиент. Что нам надо? Нам нужен прополис. Но прополис вот такой кусочком ложить, вот кусочками ложить его не стоит. А ножом резать или на терке тереть, это тоже ерунда все. Я попробовал когда-то и сразу же отказался от этого. Я просто замораживаю его и потом молоточком отбиваю, он в муку превращается. Сейчас я вам покажу. Первое, что надо. Вот я приготовил пакет. Любой пакет, но чтобы он был как бы плотный из материала, чтобы с фольгой. Потому что когда молоточком стучим, можно его просто продырявить очень быстро. А сам прополис по себе как камешки, он может и проколоть пакет, поэтому лучше плотный пакет. Я его сейчас насыплю и поставлю в холодильник. Вот пару камешков берем. Много не надо, он будет плохо размалываться. Вот внутрь я кинул пакета. Заворачиваем его и кидаем в морозиловку. На следующий день он уже будет готовый. Вот я ложу. А у меня же заготовленный есть пакетик. Вот я достал его. Ну, чтобы по полу не стучать, у меня есть гирька и молоток. Сейчас отобьем прополис, чтобы получить порошок. Вот отбили прополис, получили порошок. Там плохо видно просто. Вон порошок такой идет. Я его ложу в холодильник, чтобы он не отпотевал, потому что он сразу нагревается. Вообще отстукивать надо, только достали с морозиловки, надо сразу его отстучать. И ложу в холодильник, чтобы он отошел. Он немножко остынет, подсохнет, и я уже тогда им пользуюсь. Здесь у меня есть заготовленный прополис. Вон, порошком. Так, берем 2 чайные ложки. И засыпаем. Теперь снова заливаем этой бутылочкой прополиса.